попить? Я чуть не оглох. Давай лучше иди ко мне. Нет, ну ладно, нет, так нет. С днем вылупления. Ну, наконец-то. Вы, наверное, страшно расстроены своим опозданием. Я же угадал. Ну, нет, я не опоздал. Вот же часы. А ваш заказ давно нет. Опоздал. Не переносила. Рад, что спросили. Поймите, я бежал по... Но не успел. А это что? Ах, это, да я, ну, типа упал на коробку. Что? Белка? Это за наш счет. Я очень старался оказаться между коробкой и землей, но в итоге я весь в снегах. Смотрите, видно? Слышала, милая, клоун, который должен был быть час назад, испортил тортик нашего малыша. И теперь для него вылупление вороне под хвост. Если еще раз облажаешься, то не надо ничего выдумывать. Просто отвечай за все свои поступки. Чувак, послушай сюда. Я раздолбай, который проспал все на свете и испортил оплаченную днюху. Ничего я не выдумывала, чуть не утонул. Опоздание не признаешь, но тортик оплатишь именно ты. Секундочку, как это я? Ну, а кто же еще дурак? Что ж, знаете, я не думаю, что вам понравится. Но раз вы решили, то будьте так любезны, примите заказ. Это торт тебе. Значит, я все выдумал? Да я бегал весь остров, вдоль поперек, в поисках долбанного безглютенового тортика. Что за фигня этот глютен? Да он вообще в природе существует. Кто ты вообще такой? Бегал отсюда! Что уже? Я не попробовал тортика. Такая вкуснотища. Никто не хочет тортик с вашего папы. Чего в тарелке, если есть его можно? Ой, стоп. Чуть не забыл. Знаете, мне надо получить отзыв от клиента. Пока я не схунтил, так, по шкале от 1 до 3 звезд, как вы оцениваете мою работу? И не забудьте, белка бесплатна. Простите меня.